Но так же, как и безопасность, ей нужна свобода. Свобода означает, что она может быть собой, преследовать свои собственные интересы, выражать свою индивидуальность, не боясь быть подавленной или контролируемой. Речь идет не о том, чтобы отступить и стать холодной. Речь идет о том, чтобы стоять твердо в себе, давая ей возможность дышать и расти. Когда вы достаточно уверены в себе, чтобы дать ей пространство, не боясь быть покинутой, это показывает огромную эмоциональную силу. Вы не пытаетесь обладать ею, вы приглашаете ее прийти к вам добровольно. Этот баланс – все. Когда женщина чувствует себя в безопасности в вашем присутствии и свободно быть собой, отношения становятся местом, где она может по-настоящему процветать. Стоицизм помогает вам развивать этот баланс, обучая вас быть приземленной, не нуждающейся и выдержанной. Вы не боитесь позволить ей сиять. И, в свою очередь, она будет сиять еще ярче рядом с вами. Третья уязвимость – это сила. Уязвимость часто неправильно понимают. Многие мужчины считают это слабостью, что проявление эмоций делает вас менее мужественным или менее уважаемым. Но правда в том, что когда уязвимость выражается с контролем и подлинностью, это одно из самых привлекательных качеств, которые вы можете воплотить. Женщины настроены на то, чтобы чувствовать эмоциональную искренность. Когда мужчина открывается, не для того, чтобы искать одобрение, а чтобы поделиться реальной частью себя, это создает немедленную и мощную связь. Теперь уязвимость – это не эмоциональное избавление от своих страхов или неизмеримая зависимость. Это демонстрация вашей человечности, разделение ваших трудностей, вашего роста, вашего пути, со спокойствием. Мужчина-стоик может сказать: «Вот проблема, с которой я столкнулся, вот чему она меня научила, и вот как я вырос благодаря ей». Это не слабость, это стойкость. А стойкость в сочетании с открытостью притягивает. Вы говорите: «Я прошел через огонь, у меня есть шрамы, но я все еще стою». Такая уязвимость создает доверие. Она показывает, что вы настоящий, но приземленный, открытый, но сильный. Она приглашает ее в ваш мир не для того, чтобы исправить вас, а чтобы понять и соединиться с вами на более глубоком уровне. Четвертый. Эмоциональный самоконтроль очень привлекателен. В эмоционально напряженные моменты то, как мужчина реагирует, может либо создать связь, либо разрушить ее. Когда напряжение растет, мужчина, который остается спокойным и сдержанным, становится стабилизирующей силой. Женщины подсознательно проверяют это, особенно на ранней стадии. Они хотят знать, можете ли вы удержаться на плаву в эмоциональном плане. Если вы реагируете с разочарованием или импульсивностью, вы проваливаете тест. Но если вы остаетесь спокойным, вдумчивым и держите себя в руках, вы демонстрируете огромную силу. Эмоциональный самоконтроль – это не о том, чтобы быть бесчувственным. Это о том, чтобы управлять своими эмоциями, а не подчиняться им. Это позволяет вам отвечать, а не реагировать. А это надежность, это устойчивое присутствие в шторме. Это заставляет ее чувствовать себя в безопасности. И это чувство безопасности создает влечение и уважение. Стоицизм учит, что хотя мы не можем контролировать то, что происходит, мы можем контролировать то, как мы проявляемся. Это верно в жизни и в любви. Пятый. Давать без ожиданий. Наконец, одна из самых мощных стоических практик в любви – это способность давать, не ожидая ничего взамен. Так много отношений становятся транзакционными. Я сделал это, поэтому я должен получить то. Но настоящая любовь не в том, чтобы вести счет. Когда вы даете свободно свое время, внимание, привязанность, не потому, что вы хотите что-то получить взамен, а потому, что это то, кем вы являетесь, это меняет все. Это показывает, что ваша ценность не зависит от того, что она дает вам взамен. Это говорит: «Я уже сыт». Я не даю, чтобы получить, я даю, потому что мне не все равно. Такое даяние создает доверие.
Это создает пространство, в котором она не чувствует давления, только присутствие. Она чувствует себя в безопасности, открываясь и отвечая взаимностью из желания, а не из обязательств. И это то, что формирует прочные связи. Мужчина-стоик знает, награда не в том, что вы получаете, а в том, кем вы становитесь, отдавая. В конце концов, овладение влечением заключается не в трюках или тактиках, это в том, чтобы стать мужчиной эмоциональной глубины, обоснованной силы и тихой уверенности. Поймите ее эмоции. Присутствуйте. Оставайтесь в центре. Отдавайте свободно. И самое главное, оставайтесь верным себе. Это путь мужчины-стоика. И именно к таким мужчинам тянутся женщины. Глубоко, инстинктивно и надолго. Numéro 4. Elle change subtilement d'apparence lorsqu'elle sait que vous serez là. Quand une femme prend le temps de se préparer avant de vous voir, par exemple en ajustant sa coiffure, en soignant un peu plus sa tenue ou en se parfumant, c'est un indicateur clair de ses sentiments. Ce n'est pas une question de vanité, c'est une question d'impact. Épictète disait « Ce qui compte, ce n'est pas ce qui vous arrive, mais comment vous y réagissez. » Sa présentation réfléchie et sa réaction face à vous. C'est sa façon de vous montrer que vous comptez et qu'elle veut laisser une impression durable. Ses gestes peuvent être discrets, mais ils parlent fort. Elle vous dit, sans mots, que votre présence l'inspire à se montrer sous son meilleur jour. Avez-vous déjà remarqué cela? Une femme qui paraît un peu plus soignée lorsqu'elle est sur le point de vous voir? Partagez vos impressions dans les commentaires. Numéro 5. Son énergie change dès que vous entrez dans la pièce. Il y a quelque chose de puissant dans la façon dont l'énergie d'une femme se transforme lorsque vous entrez. Elle peut se redresser, devenir plus alerte, ou sembler soudainement plus vivante et concentrée. Son corps peut s'adapter. Son regard se pose plus souvent sur vous, ou elle peut commencer à s'agiter de manière ludique et consciente. Ces changements ne sont pas forcés. Ils sont instinctifs. Marc Aurèle nous rappelle « Tout ce que nous entendons est une opinion, pas un fait. Tout ce que nous voyons est une perspective, pas la vérité. » Et pourtant, l'énergie, elle ment rarement. Si sa présence semble rayonner lorsque vous entrez, soyez attentifs. C'est le signe que vous avez eu un effet sur son état émotionnel. Avez-vous déjà ressenti un changement d'ambiance en entrant dans une pièce avec une certaine femme? Ce n'est pas un hasard. C'est une résonance. Commentez ci-dessous si vous l'avez déjà remarqué. Commentaire à retenir. Je reconnais le pouvoir de ma présence. Numéro 6. Elle approfondit la conversation. Lorsqu'une femme commence à vous poser des questions plus pertinentes sur vos objectifs, vos valeurs ou votre passé, c'est un signe majeur de son investissement émotionnel. Elle se souvient de ce que vous dites. Elle évoque des sujets que vous avez évoqués il y a quelques jours. Elle ne se contente pas d'écouter, elle est à l'écoute. Comme le savaient les stoïciens, la profondeur d'une connexion ne se mesure pas au temps, mais à l'intention. Si elle essaie de comprendre les facettes de votre personnalité, elle vous dit « Tu comptes pour moi ». Elle crée un espace émotionnel pour vous, et c'est quelque chose que la plupart des gens ne font pas à la légère. Alors, réfléchissez. À quand remonte la dernière fois qu'une femme vous a autant interpellé? Commentez et partagez votre histoire. Numéro 7. Elle modifie sa disponibilité pour vous. L'un des signes les plus évidents d'un intérêt sincère, elle commence à vous consacrer du temps. Sénèque a dit un jour « Le temps est la chose la plus précieuse qu'un homme puisse dépenser. » Lorsqu'une femme vous accorde la priorité, elle vous envoie un message. « Tu es important pour moi. » Peut-être qu'elle était occupée avant, mais maintenant elle est soudainement libre quand vous l'êtes. Peut-être que ses réponses sont plus rapides, ses efforts pour rester en contact plus constants. Ce ne sont pas des coïncidences, ce sont des choix conscients. Alors la prochaine fois qu'elle libère son agenda ou qu'elle reste plus longtemps après une sortie, reconnaissez-le. C'est son investissement. C'est sa façon de dire « Je veux être là ». Commentaire à retenir. J'attire la bonne énergie. Numéro 8. Elle se comporte différemment avec les autres hommes quand vous êtes là. Voici un détail subtil, mais crucial.
Si elle est sensiblement différente avec les autres hommes quand vous êtes là, plus réservée, plus consciente, voire un peu distante, c'est le signe qu'elle veut que vous la voyiez sous un jour particulier. Elle essaie consciente de votre regard. Elle essaie de se démarquer, pas de se fondre dans la masse. Qu'elle se taise ou s'illumine dans votre direction, le contraste est délibéré. Ce changement n'est pas une question d'ego, mais de signification. Elle désire votre attention plus que quiconque. Avez-vous déjà vécu cela? Laissez un commentaire et dites-nous comment son énergie a changé en présence d'autres hommes. Si ces signes vous ont interpellé, aimez, commentez et abonnez-vous pour en savoir plus. N'oubliez pas, l'attirance ne se manifeste pas toujours par des mots, mais se manifeste toujours par des actes. Observez attentivement. Réagissez avec discernement. Commentez pour affirmer. Je lis entre les lignes. Je vois ce que les autres ne voient pas à pas.